Кримський міст під ударами атакамців, що відбувається на Курщині, та чи дійсно Збройні сили України підірвали міст на території е, тимчасової Росії. Про це та не тільки говоримо сьогодні з паном Романом Світаном. Пане, пане Романе, я вас радий вітати. Важаю здоров'я перед тим, як почати нашу з вами розмову наш стрім. Ми традиційно спочатку звертаємося до нашої з вами аудиторії, до наших глядачів, які просто зараз дивляться цей стрім, або подивляться в записі пізніше. Прямо зараз поставте цьому відео лайк, натисніть наперед, якщо не вам сподобається в кінці. Забрайте Напишіть також прямо зараз коментар. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь. Ми все бачимо, все читаємо. Також будьте активними протягом цього стріму в чаті. У нас також є традиційне вже опитування. Нам дуже цікава ваша думка. Опитування сьогодні полягає в наступному. Цікава ваша думка про те, що чи підтримуєте ви дії збройних сил України на території тимчасової Росії. Вже проголосувало майже сотню людей. 88 підтримують, 12 не підтримують. От діліться своєю думкою в коментарях це дуже важливо, все цікаво. І, пан Романе починаємо з традиційно вже цього тижня. Починаємо з новини, які розгортаються у нас на території Росії про те, що Вашингтон Пост пише, що збройні сили просунулися вперед ще на 10 кілометрів. Наступ збройних сил ВРФ поширюється на Білгородську область. От хотілося б почути вашу аналітику, чи дійсно збройні сили України вже розшило розширили цей наступ і на Білоруську область, і кітам у нас позиції, і як на вашу думку, чи вдається зараз збройним силам України е, взагалі е, стримати той е, фактично посил, і той е, ту енергію, з якою вони йшли на територію тимчасової Росії спочатку? Это продолжается формирование линии боевого соприкосновения по российской территории. Оптимально для нас ту границу, которая у нас есть с Россией, перевести в режим боевого соприкосновения, то есть линию фронта выровнять ее. Почему? Потому что граница все-таки ломаная, километров 600, нам выровнять хотя бы километров до 350, до 400, это возможно. Но для этого надо заходить на российскую территорию, проводить фортификацию создавать, создавать минные поля, то есть накрывать картами минных полей серьезную систему обеспечения перед этими фортификациями. То есть это целый процесс, который должен быть выполнен рано или поздно. Лучше бы, конечно, еще 10 лет назад, в 2014-2015 году, но не сложилось. И вот сейчас приняли решение наконец-то эту линию границы переводить в такой боевой режим, в горячий режим так называемый это правильно почему потому что эта линия границы она направлена на москву на север то есть это северный фронт и с него и надо было начинать если бы он был в свое время проведе, были проведены фортификационные сооружены фортификации вдоль этой границы россияне не зашли ни на сумы ни на харьков просто не смогли преодолеть линию боевого соприкосновения, так как это было сделано на Донбассе. 400 километров линии фронта было отрыто на Донбассе, и она, в принципе, удерживала россиян определенное время. Вот того, чего нет, 400 километров на Донбассе отрыли, а 600 километров с Россией было свободное, туда-сюда летали бабочки грибочки собирали, цветочки, торговали с Россией. Тут, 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 воюем, а тут рыбу собираем. Я это уже неоднократно говорил. Так вот сейчас происходит, то есть сейчас происходит формирование линии боевого соприкосновения, горячей границы так называемой. Она в таком состоянии должна находиться до э, окончания э, войны с Россией, до уничтожения российской армии на нашей территории до создания уже линии границы, пусть пока еще в боевом в боевом виде, вплоть до Ростова. Оптимально-оптимально такого рода мероприятия проводить по рекам. По рекам с нашей стороны у нас западная сторона, то есть западные западные берега практически все высокие. То есть проводить линию боевого соприкосновения лучше по рекам. Вот в районе, допустим, Курской области это река Сейм. Посмотрите, как идет река Сейм. Вот это практически готовый рубеж обороны. То есть он где-то проходит мимо Курчатова, кстати, мимо Льгова, а в районе Рыльска. То есть это вот движение как раз у нас туда идут сейчас оттуда же. А от Львова это тот же Курск, дальше идет на Юго-Восток, ну, вернее, в обратную сторону он идет с востока на запад. А та же самая картина есть и по востоку нашей страны. Тот же Северский Донец, тот же Оскол, причем Северский Донец двумя участками, тот же Дон. Северский Донец впадает в Дон. Дон, наш берег, правый берег высокий, можно выстраивать линию обороны вплоть до Ростова. Естественно, беря под определенный контроль Таганрог, то есть и часть Ростова, все, что западнее находится. Но это, это правильный подход при выстраивании серьезных оборонительных рубежей. Вот у нас в районе Курска это вот как раз 7. Один из, по крайней мере, один из таких рубежей, в зависимости от высот, там надо еще смотреть. И таких рек и чучек хватает с высокими берегами, вдоль них можно отстраиваться уже, а дальше уже разбираться с российскими войсками, которые за рекой находятся. За речку уже, если надо, то пересекать, вы, вы, выполнять эти боевые задачи. Как раз за речку ходили в свое время в район Афганистана. Но это кто знает, кто помнит эти все, все все действия то есть вот так выполнять задачу сейчас ее видно что так примерно идет распространение наших боевых действий расширение оперативного плацдарма как раз в направлении западного берега или в этом смысле левого берега то есть на путь на кучине левого берега сима он выше в этом смысле потому идет распространение, скорость разная. То есть вот 10 километров, ну я не поверю, не 10 километров в сутки, такого не бывает. Километр, три, вот это такие стандартные распространения, стандартное расширение этого плацдарта. Пане Романе, також у нас є хороші новини про те, що Збройні сили України знищили місто в Голушково, Курській области. За информацию інформацію розумію, ліквідували місто от, саме в Глушковському районі Курської області, і от так само про бандиські зміст стверджують, що близько 700 солдатів РФ потрапило потрапили в оточення. От поясніть цей. Оцей момент, і також з'являється інформація про те, що е, нібито збройні сили України вже взялися і за друге місце і за третє, які відносно поруч там перебувають. Од поясніть, будь ласка, в стратегічному контексті, чому для росіян ці, ці мости вони важливі, і чи ми могли вразити мости, чи це Хаймар, чи це артилерія, чи щось інше, і чи дійсно коректно говорити про оточення 700 російських солдатів на цьому відтінку фронту? Ну так это ж через реку 7, наверное, есть мосты Глушкова, да, это 7. Глушкова на 7 находят. То есть уничтожение идет мостов для того, чтобы укрепить западный берег Сима на этом, на этом участке. Но на этом участке он левый. Левый берег Сейма и по большому счету создать определенный уже такой оперативно тактический плацдарм. А 7 будет как линия обороны. А естественно надо уничтожить мосты, которые не дадут возможности россиянам переправиться с восточного на западный берег Сима или с северо-восточного на южный, юго-западный берег Сима в этом смысле. Но, естественно, россияне будут попадать, особенно в районе Теткина, там мы несколько раз про этот населенный пункт говорили, в районе Теткина там вообще готовый котел практически, то есть срезать основание там несколько километров, и там весь гарнизон, теткинский гарнизон у теток там и останется на блинах. То есть можно взять его в окружение, а дальше в плен. Это как минимум. Или уничтожить в зависимости от задач. Уничтожение самих мостов однозначно происходит дальними средствами поражения. Это оптимальный вариант. Оптим... Хаймерсами, возможно, однозначно. То есть мы видели, как работали Хаймерсы по Антоновскому мосту. Но это мост все-таки кондовый, там много надо Хаймерсов. на эти мосты через семь, там ну, 3-5 ракет, и в принципе мост на мосту можно ставить крестом, выбивает пролет, а этого достаточно для того, чтобы прекратить сношение с другим берегом. Вот, по-моему, вот сейчас как раз и происходит это Виповнення цієї задачі, яку я сказав, те раз по високому берегу усіма будуть заздаватися лінія ворота. От якраз пане Романе, буквально зараз з'являється інформація від президента про те, що головком Сирський на доповіді президента запевнив, що збройні сили України мають просування у розмірі 1-3 кілометра в деяких напрямках. Про це ще раз запевне встизько, як, якраз буквально про те, що ми зараз з вами говорили, і водночас з'являється інформація від британської розвідки про те, що Росія будує додаткові оборонні позиції в Курській області, щоб запобігти просуванню збройних сил України, враховуючи Першу заяву від головкомасильського враховуючи заяву британської розвідки. От на вашу думку, росіянам нашому ворогу, чи вдасться все-таки зменшити наступ збройних сил України. А навпаки, збройним силам України чи вдасться втримати цей темп в 1-3 кілометри на відповідних відтінках? Ну, війна та особі на бойової заприкосновіння. Та танець здвоєм, це танго. Ось все залежить без от партнера, в этом смысле в режиме танга, ну, естественно, от участника боевого соприкосновения, то есть сейчас от россиян. А Все будет зависеть от россиян. То есть, если они не снимут войска с Восточного фронта, больше им снять негде. Сейчас на данный момент у них есть резервы, которые не могут снять. Они, правда, уже вступили в боевое соприкосновение с нашими войсками, но тем не менее, если они их снимут, перебросят на курское направление, то они нас остановят. Однозначно, вплоть до того, что... Эти резервы, там десятки тысяч войск, если они будут переброшены на курсское направление, нам придется отойти обратно на оборудованные рубежи в районе Сум, то есть отойти на линию границы. Этот вариант тоже не надо исключать, но это будет как раз выполнение нашей задачи, основной задачи, то есть как остановить россиян на Востоке. Вот таким способом давить в другом месте, растянуть по фронту. Сейчас идет движение у нас и по Югу, то есть по Херсонскому направлению. Мы это слышим постоянно, работает Главное управление разведки, Служба безопасности, там же военно-морские силы, морпехи, силы спецопераций по левому берегу, Кинбургская коса, Тендровская коса. Это вот все давление, по попытка растянуть россиян, уменьшив по фронту, уменьшив плотность войска на восточном направлении. Хотя это пока на данный момент еще... У нас не получается те части, которые россиянами переброшены, это части такого тылового резерва, тылового обеспечения. Они не сильно влияют на динамику боев на Востоке. Но это дает нам возможность расширяться в курс, то есть на, на курском направлении. И вот это расширение сейчас, ну, оно действительно 1-3 километра, оно больше быть не может. Это же не то, что пробежаться в одну сторону все-таки подтягивать надо обозы, резервы, закрепляться. Это целый процесс этого движения. Мы, но он, тем не менее, он такой устойчивый, сырский в этом смысле прав. Он устойчивый процесс расширения степ-бай-степ, -степ, то есть от одной, от одной деревня, это Россия, да, у нас села от одной деревни к другой или, может быть, и от одного села к другому, потому что там очень много украинцев, это все таки украинская земля Курщина, и можно там и о селах говорить в том числе. То есть это расширение идет сейчас вот с таким темпом. Остановит, остановить, еще раз повторюсь, его может только российские, российское принятие россиянами решения о переброске большого количества войск. Пока на данный момент они нас не останавливают. То есть вот это движение, которое у нас сейчас идет, расширение, оно идет вот такая скорость только за счет того, что есть определенные механизмы подтягивания резервов. Их быстрее не ускоришь. От якраз пане Романе, стрілков в'язниці запевно пам'ятаєте такого взагалі стрілкова. От він зараз перебував і в'язниці і зробив теж заяву про те, що нібито удар збройних сил України в Курській області, відволікаючи, чекаємо головного на кримському напрямку, в якому. Вони, ну тобто збройні сили України, задіють всі свої резерви, авіацію F-16. Тут він про це говорить. От про це сказав російський пропагандист, російський військовий вбивця, злочинець стрілков. От, поясніть, будь ласка. Ну звісно, не розкриваючи того, що ви знаєте, того що можна рити публічно, от як треба сприймати ці заяви? Чи дійсно в теорії може бути це відволікаючий маневр? І от в українському медіапросторі, як, як треба сприймати заяви стрілкова? Ну, это классика, он ничего нового не говорит. То есть человек, он действительно, вернее, россиянин Стрелков, он действительно разбирается в ведении военных действий. Любой от майора и выше, вот, от майора и выше офицер любой армии в мире, когда посмотрит карту, он прекрасно поймет, где какие. Это как формулы в математике. Любой математик понимает формулы. Вот так любой военный понимает расположение сил, средств, где удобнее нанести удары как в определенной последовательности выполнять определенные задачи в зависимости от количества противника и наличия у себя определенного количества войск. То есть в, это, в этом смысле ничего нового. Так мы об этом сколько говорим с вами. То есть это классика растягивания противника по фронту. То есть с одной стороны фронта создается давление, с другой стороны фронта создается давление для того, чтобы решить вопрос по центру фронта, допустим, если это где-то в центре вопрос решается. Для нас сейчас большая проблема Покровское направление. Для нас, чтобы решить эту проблему, удобно создавать давление россиянам там, на Курщине, на Брянщине, на той же Белгородщине. А та же самая, это с одной стороны с северной стороны фронта. И на юге, и мы только сейчас об этом с вами говорили, Наши войска сейчас пытаются форсировать, ну только не форсировать, а в рейдовые атаки создают давление россиянам на юге. Это для того, чтобы их также, чтобы они оттуда не снимали части. То есть, чтобы они не усиливали восточное направление. Нам и там ставится так тяжело. Увеличение давления, да, конечно, может быть. На любом участке, начиная от на косы и заканчивая, допустим, тем же Работино и даже Гуляй поле. То есть на любом участке может быть создано определенное давление в рейдовом режиме, потому стрелков понимая, что ну не понимаю, не то что понимает, зная определенные алгоритмы действий любых войск в мире, то есть они так действуют. Это учат во всех училищах военных, а если кто учится сам, то, то тоже прекрасно понимает, что сейчас нам удобнее нанести, конечно, еще один удар именно на южном направлении. F-16, ну понятно, если F-16 зашли, так их удобнее применять как раз не на северном, там опасно, ПВО противника и там российская территория. Нам намного удобнее применять F-16 как раз. По нашей территории, с нашей стороны, то есть это оптимальный вариант в районе Херсона, в районе Запорожщины. Ну, Запорожье, это, это опять же, это лежит, так сказать, на карте. Любой военный, который карту увидит, прекрасно поймет, как это все будет делаться. Потому что потому, э, Стрелков ничего абсолютно экстраординарного не сказал. Это примерно если бы он сказал, что дважды два это четыре. Ну, вот, э, ну давайте похлопаем в ладоши. Да, действительно, четыре. От перед тим, як перейти до наступного з вами питання, до наступної теми, ми нагадуємо наші з вами аудиторії, що стати учасником цього стріму дуже просто. Можна просто зараз написати коментар, ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитеся? Нам дуже цікаво графіка. Наші з вами аудиторії. Також натисніть цьому відео лайк, тому що так, ті меседжі, які ми зараз обговорюємо, їх почують якомога більше людей. А це в період інформаційний війни точно важливо. І також закликаю, будьте активними в чаті. У нас є голосування. Вже проголосували з пів тисячі людей про те, що а питання полягає в наступному: чи підтримуєте видії Збройні сили України на території тимчасової Росії? 94% людей вважають, що так. А 6% вважають, що ні. Пан Романе, за телеграф пише про те, що ситуація на війні вже змінюється на користь України. А Росія досягне критичної точки виснаження вже в наступному році. Цікава заява, вона точно от нас не може не тішити в геополітичному плані. В більш стратегічному хотілося б почути вашу аналітику. Що це означає? Чи погоджується, чи погоджується ви з такими тезами про те, що ситуація на війні вже зміниться на нашу користь, і от буквально враховуючи ті події на Курщині, і можливо, як ми говоримо з вами, можливо, наступ на Півдні, От хотілось би почути вашу аналітику. Россияне сдулись осенью 22 года. Надо понимать процессы. Эти все они видны были с 2014 года примерно после вторжения россиян. Вот за 8 лет в свое время Минск 1, Минск 2, Порошенко дал возможность россиянам накопить силы, средства, подготовиться к вторжению. И их вот, они копили где-то в районе 8 лет это, это, это количество. Техники. До этого еще Советский Союз накапливал, но вот именно россияне готовились к вторжению где-то лет 8. В втором году началось вторжение. И все подготовленные боеприпасы россиян, которые у них были накоплены, они закончились у них и в личный состав в том числе. Закончился к осени 22 года. Почему Путин объявил мобилизацию, которая не дала практически ничего, кроме удержания там на полгода за счет живой силы, за счет пушечного мяса линии боевого соприкосновения и как-то сдемпфировали наш, наш удар. А, то есть реально у россиян вот там точка невозврата уже практически произошла. После этого им пришлось перевести полностью экономику России на военные рельсы, разогреть ее. Сейчас она в очень тяжелом состоянии находится. Они запустили маховик производства военного, но они опять вышли на конечные цифры, которые, которые, опять же, закончились, особенно складские остатки по боеприпасам, у них закончились уже в прошлом году осенью. Почему Путин, опять же, побежал к северокорейцам, к китайцам упрашивать, упал на колени, дайте боеприпасы, потому что они вышли на нулевые складские остатки а производимых боеприпасов у россиян просто не хватает для не то что наступления, для удержания полутора тысяч километров фронта. Потому в этом смысле, если бы не Индия, если бы не Китай, не Моди, не Си Цзиньпинь, также не, не, не северокорейский лидер Ким Чен Ин и Лукашенко, который практически все отдал россиянам, остались усы и трусы на данный момент у Лукашенко. Вот если бы это все не спасло Россию, то они бы еще в прошлом году остановились бы. Но, тем не менее, эти, особенно две страны, особенно Индия и Китай, вытащили Россию практически из санкционной петли. А вот это тоже конечные определенные моменты. У них сейчас заканчивается, ну, где-то к концу года, к началу следующего закончатся уже остатки техники, Путин будет просить технику у китайцев, у индийцев, у северокорейцев, а потом придется еще и запрашивать в том числе и личный состав. Потому здесь нельзя линейно ответить на вопрос. Если бы не было Китая, Индии, Северной Кореи с Лукашенко, россияне бы остановились и еще осенью 2022 года. А вот до какой степени они его будут поддерживать, вот здесь зависит, конечно, от действий уже наших партнеров, то есть которые имеют рычаги влияния и на Индию, и на Китай, даже на Северную Корею. Я Иран сильно не беру во внимание, сейчас Иран немножко выпадает из всей этой, всей этой катавасии. Потому спрогнозировать давление можно только после того, как будет понятно, кто придет к власти, то есть какая президентская команда победит на выборах Соединенных Штатов. Это очень сильно будет зависеть как раз одна или другая, трамповская или байденовская, или там обамовская, сейчас Байдена можно уже вычеркивать, обамовская команда, либо трамповская команда победит, и будет разный подход к этому давлению. Могут даже на нас начать давить, помогая России так опосредственно. Потому с точки зрения расчетов России уже не должно было быть А спрогнозірувати действия Китая і адміністрації Вот это це можна зробити, только после після месяца этого года. Також, пане Романе, маємо сьогодні хороші новини з тимчасово окупованого Криму про те, що росіяни валають, що нібито атакам сьогодні уразили кримський міст, але водночас вони стверджують, що все нібито збили, але все одно це новина насточно не може натішити водночас на фоні оціново новини з'являється. Інформація від видання CNN про те, що Сполучені Штати хочуть, щоб збройні сили України атакували ракетами атакам з Крим, а не Курську область, тимчасово Росії. От хотілось би почути вашу аналітику. І стосовно атаки на кримський міст, можливо, вам вже щось більше відомо. І стосовно того, що Сполучені Штати вже фактично закликають нас атакувати кримський міст, і чи можна це сприймати як хороші сигнали для можливого майбутнього наступу? Ну, Атака на Крымский мост будет разноплановая, это однозначно. То есть одни ракеты одного типа Крымский мост не поразят. То есть это будет атака крылатыми ракетами, их у нас несколько. Это те же Storm Shadow, Scalp и наши Нептуны. Плюс, если есть возможность того, что мы можем получить джазмы для F-16, они тоже могут поучаствовать. Это будут баллистические ракеты однозначно. То есть атакамсы двух видов, как минимум 39,1 кассетники и М47 фугасный боезаряд. Это, это может быть, не исключая возможности нашей громы проекта САПСАН. У нас их несколько штук точно есть. Они работали по САКам, хорошо себя показали. Еще несколько было заходов то есть это будет серьезное количество беспилотников. Мы уже видели больше сотни беспилотников, которые мож могут организовать на дальность 300 километров наши спецслужбы, наши вооруженные силы. потому это однозначно будут беспилотники. Ракеты, постановщицы помеха ДМ-160, это точно должны быть бейки, безэкипажные катера, не исключая возможности и атаки управляемыми подводными дронами, то есть управляемыми торпедами, так называемыми. Это тоже все может быть. И вот так, тогда можно будет говорить, что это была атака на Керченский мост. А то, что было сегодня ночью, это подготовка, это уничтожение ПВО, добивание ПВО противника. Мы уже подошли к Керчи, удары были по районе Керчи, по ПВО и по ПВО, и по переправе еще остаткам так называемым переправы Керченской паромной переправы. Там тоже ПВО стояло. То есть пока пока мы зачищаем воздушное пространство от противовоздушной обороны противника, уничтожая зенитно-ракетные комплексы и локаторы радиотехнических войск Российской Федерации Вы, на этом участке без уничтожения или хотя бы повреждения части ПВО над, в районе Керченского моста, мы не пробьем эту оборону. Ну, то есть и смысла нет пытаться. Сначала надо зачистить ПВО, а потом только выполнять атаку. Потому сегодня ночью было пока вот это выполнение задачи первой. Вторую задачу, еще раз повторюсь, когда будет масштабная, вот тогда все это увидим и все это услышим. Я думаю, российские паблики это первыми засветят в информационном потоке. Пане Романе, я вам дякую за цю змістовну розмову, дякую за вашу прекрасную аналитику за ваші чіткі відповіді. Я нагадаю, Роман Світан, льотчик, инструктор облаконок з бас армии Традиційно відповідав на наломніше питання цього дня. З вами був дослав Соловйов. Прямо зараз поставте цьому відео лайк, напишіть коментар. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь? Нам дуже цікава географія нашої з вами аудиторії. Також напишіть коментар, щоб ви можливо спитали в пана Романа Світана і вашого думку щодо тих подій, які ми обговорюємо і в Криму і на території тим тимчасової Росії. Це дуже важливо просування цього відео. Ще раз ставте цьому відео лайк і побачимось в ефірі на 24-му.